Я взял лут и вышел, бэйби, ты я шишел в них. Я взял твою бу, и я ее ебу. И мой брат, или где-то ты, и став ту-ту-ту-ту. Есть 5 шутеров, и они не вдруг. Закрывай эту двери, ведь я иду брать лут. Я иду брать лут, дай мне инвентарь. Айс на моей шее, он сияет, как фонарик. Мы на льде ее трюки, эта сука как вода. Я похож на Гуччи, а ты как говна. Лут в прихожей дома, даже лут в мусорном баке. Я спустил лут, лицом и лут, это букаки. Я с твоей шалавой, бэйби, тейп, я супа каки. Кило, кукла, чаки, мои панчи как на... Я самый новый, я самый свежий, я самый новый, я самый дикий, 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 я самый дикий. Интересно, почему все так хотят со мной дружить? Почему всем интересно